стоит хуёво. Забился и досел, покурил там. Охуенно. Зип-пакетик, да, реально их куришь, получаешь удовольствие. Ребят, всем привет, добро пожаловать в наш новый очередной выпуск. С вами, как всегда, я, Виталик, это Кирилл. Привет. Ака, маленький хулиган, анальный каратель. В общем, нормальный Просто пацан. святой Кирилл. Да, святой. Торгует оружием в церкви, все как положено. Сегодня наш выпуск посвящается такому табаку, как Вулкана. Это табачок родом из Украины. Ребята нам прислали всю свою линейку, это 30 вкусов. Сразу минус за упаковку, стоит хуёво, падает, блядь. А вообще упаковочка нормальная. Кирюх, что ты можешь сказать о данном продукте? Данный продукт интересен своей ценовой политикой. Этот табачок бюджетный. Он идет по ценовой политике, если мы 50. берем украинских производителей. Он идет по ценовой политике Буты, Щербета, Султана, Адали, Альфакера. То есть он в этой ценовом сегменте. 50 гривен за 50 грамм. Вкусов у ребят достаточно много. Действительно, есть много интересных вкусов. Есть немножко специфические. Но из того, что мы прокуривали, нам табачок в целом понравился. По времени курится он в среднем где-то минут 40-45, да, где-то так, это уже чашку уничтожаем. Вкусопередача держится действительно для своей ценовой политики, так сказать. Вкусопередача держится достаточно долго, буквально минут 30-35, и потом вкус начинает утухать. У ребят есть как соло вкусы, вот там апельсинки, грейпфрутики, манго, так и есть замиксованные вкусы, такие как банан, клубника, айс, это он называется у них релакс, сахара, это личи, киви, романтик, это там тропические миксы, манго, маракуйя, айс, то есть вкусов действительно очень много, и табачок этим интересен, что им можно играться как в миксологии, так и сойдет он для соло-покуров, если дома вот сидишь и там впадло что-то выдумывать, что делать себе вот это вот, а покурить хочется, ты себе там взял какой-то, лимонный пирожочек какой-то, забился и досел, покурил там, поэтому вот так вот, охуенно, так и хотел. В одной чашечке мы забили на альфа-хуке, на убивашке от Smoke Club мы забили цитрусовый коктейль чистый, на чашечке от MRT Balls мы забили микс. Забили миксочек такой, как ананас от Vulcan мы взяли за основу, Starbucks Blue Mist, сам сварил бисквит и от элемента грушку. Забили все вровень чашечкой, минимальнейшее касание. Курица действительно круто, табак себя показывает очень неплохо. Виталик, что ты можешь рассказать о данном табачке? Что я могу сказать? Как сказал Кирилл, реально подкупает цена этого продукта. 50 гривен за пачку, это дешевле, чем на сегодняшний день щербет. Учитывая то, что на сегодняшний день щербет это в основном паль, говорю открыто, то есть это где-то в заводах наклепали вот такие, как мы с Кириллом, блядь. Да, ну как у нас под Киевом заводы накрывают. То есть реально, если бы, допустим, передо мной стоял выбор, с чем работать, что курить, либо же Вулкана, либо щербет, я выбрал бы Вулкана. У меня есть большой ряд причин, почему. Первое, это цена. Цена дешевле, нежели паленый щербет. Не говоря о том, что 50 гривен розничная цена. Да, это розничная. Это розничная цена. По поводу опта лучше уточнять у производителя. Ссылочка будет внизу. Опять же, что очень круто. У ребят реально очень большая линейка вкусов. Это первое. Второе, у ребят есть граммовка. Если я не ошибаюсь, 50 грамм, как вот у нас вы видите. И 250, есть 250 и полкило. То есть, 250 полкило, это вы там уже, если вы оптом берете, вы пишете производителю, конкретно с ними общаетесь, выясняете, то есть договариваетесь о чем-то. Вот, и это реально круто. То есть табак очень классно будет раскрываться в миксологии, еще в чем-то, то есть потому что даже вот если брать соло Вулкан и миксовать Вулкан с Вулканом, то есть можно намиксовать реально интересные конфетки, блядь. В целом, по упаковке вопросов нету, это классика, это классическая пачка, как того же щербета, фазила, блядь. Ну, упаковочка пакуется как щербет. Единственное, что да, есть такие моменты к ней, как вот, например, у нас есть упаковочки повторных вкусов, нам прислали их чуть больше 30, то здесь есть, да, моменты вот к упаковочкам, что она уже вот, вскрыта. И типа, если брать, например, вот открытая у нас пачечка того же вкуса, мы берем, и первый же вопрос к производителю, это то, что им нужно срочным образом исправить, это чекетик. Чекетик.
Ну, он так и называется, ну как его назвать по-другому? Пакетик-чекетик. Вы когда открываете упаковочку, вас встречает вот такой вот, ну, зип-пакетик. И там идет их два. Один идет сплавленный, сверху зип-пакет он идет сплавленный, что то есть табачок не вскрывался, ничего с ним не делалось. Но это действительно глупо. Глупо, потому что нужно ребятам делать какую-то упаковочку свою, потому что это действительно даже по себестоимости, блин, эти пакетики подороже стоят, да, немало, типа, но и это не очень удобно в работе кальянщика, потому что ты открываешь, у тебя свернутый вот так вот табак в еще одном чекете, ты его достаешь, пока тот чекет откроешь, пока этот возьмешь, блин, разрежешь, достанешь его, и то есть, ну, вся пачка потом уже в говнеце. Поэтому с вот этим вот нужно что-то ребятам делать. Касательно данного нюанса, я также общался с производителем, они говорят, что нет, вопросы решаются, они ждут специальные станки, которые, грубо говоря, будут им помогать делать другие упаковки, более качественные. Касательно чекетиков. У нас, по-моему, даже пару Давай вкусов. даже так, не чекетик, а зип-пакетик. Зип-пакетик, да, чтобы нам сейчас не захейтили и так далее. Реально, у нас, по-моему, даже 3 или 4 вкуса приходили. Первый пакетик основной, он был не запаян. То есть, да. Нет, таких вкусов очень много. Мы открываем, и где-то 2 зип-пакетика, где-то 1, где-то даже был, по-моему, если не ошибаюсь, было 3. И типа где-то запаянные были, а где-то нет. Да, то есть тут тоже немножко сомнений. Но мы бросали на весы, и действительно у ребят вот четенько вот, как на упаковочке написано, что 50 грамм, максимум, что это было, это мы находили, там грамм 48 было. Но это уже такой, это уже придирки за эти 2 грамма, но все равно, то есть стабильненько у ребят по 50 грамм идет в пачечке. Да, и даже были случаи, тоже мы взвешивали, было там 52 грамма, 53, то есть в принципе никаких вопросов касательно данного нету. По вкусам, Кирюх, вот мы прокурили с тобой 30 вкусов. Да. Что ты можешь сказать? Какие вкусы реально вот для тебя топчик? Понятно, что мы сейчас не будем называть все вкусы, которые мы прокуривали, но вот какие там, допустим, вот 5 вкусов ты можешь реально выделить и посоветовать? Ну, если отмечать какие-то определенных вот, так сказать, топ, наверное, из того, что мы курили в соло, я бы отметил в первую очередь, это то, что мне очень понравился, это цитрусовый коктейль. Это действительно, вот что нарисовано на картинке и написано, что это цитрусовый коктейль, оно так и есть. Это, я бы даже сказал, что это насыщенный такой фреш цитрусов, там, грейпфрута, лимончика, апельсинчика, вот. То есть оно ярко выраженные вкусы цедры идут, фреша. То есть это действительно крутой, кислый, как мы все привыкли, что в последнее время, блин, где не возьми у дешевых производителей, ты открываешь пачку с лимоном, ты его куришь и понимаешь, что это не лимон, а какая-то сладость непонятная. То есть здесь действительно цитрусовые коктейли ярко выраженные, прикольные, интересные. Интересный у ребят грейпфрут, мне понравился, он идет такой более сладкий, я бы сказал, с нотками цедры. Потом интересный у них был вкус, айсовые леденцы у них были прикольные. Там идет даже более такое вот написано айс-бомбон, но это вкус был больше не леденцов, а больше таких карамельных, именно таких вот конфеток. То есть он тоже прикольный такой, с легкой свежестью. Более ягодные вкусы у ребят еще интересные. И миксованные вкусы действительно немножко у ребят переборчивые. То есть есть очень много вкусов, вот, например, как Gold Peach Mix. Тут лайм, персик, лед. Но здесь действительно оно чувствуется компотом сразу все. И то есть, ну, действительно больше чем-то похоже на султановский запеченный персик лайм. Неплохие вкусы у ребят, такие как релакс, это банан клубника, там манго апельсин, манго маракуйя. То есть, ну, в основном это все классика, щербетовский, султановская и тому подобное. То есть она действительно прикольная у ребят, она не химозная, что не столь маловажно, и действительно интересная. Виталий, какие у тебя, так сказать, топовые вкусы из того, что мы прокуривали, тебе понравилось? Или в миксологии, где мы использовали, тебе понравился? Или соло вот вкусы мы с тобой прокуривали, что тебе понравилось? Наверное, самое топовое, то, что зашло как мне, так и Кириллу, это бон-бон леденцы. Они реально очень классные. Ну, реально их куришь, получаешь удовольствие. Также, ну, это реально очень много вкусов, реально хороших. То есть, ну, рассказать о чем-то конкретном, индивидуально, это было бы, грубо говоря, хейт других вкусов. Но нет, то есть топовый для меня, вот есть один вкус, это бон-бон, реально он на ступеньку лучше других. Но в то же время другие вкусы не дают слабину, то есть они тоже интересные, они вкусные. Короче, табачок порядочный, прайс хороший, то есть, ну, сказать что-то плохое я не могу, говорю вам откровенно. Одно то, что это с самой внутренней упаковочкой разобраться, с зип-пакетиком. Ну и в принципе все. Кирюх, ёб твою мать. Что ты забыл?
Еще, ребят, табачок делается на медовой основе. Вот, что также очень-очень круто. Каких-то минусов существенных мы не увидели, мы их не нашли. Поэтому, в принципе, табачку лайк. Реально он курибельный, он интересный, он нормально залетает, поэтому говорить что-то плохое мы не будем, потому что это будет не объективно. Наше мнение о данном продукте вы услышали, наш выпуск подходит к концу. Напоминаем то, что партнер нашего выпуска это кальянный производитель Грам. Вот, это кальяны родом из Украины, поэтому если вас заинтересовал данный кальян, можете смело писать ребятам в личку, ссылочка будет в описании. Ребята вас проконсультируют, помогут, подскажут. Никаких плохих моментов, там, неловкости, еще чего-то у нас с данным продуктом не возникало. То есть, поэтому мы его смело рекомендуем вам. Шо? Ребята, также оставляйте комментарии, мы их все читаем, нам интересно ваше мнение, мы стараемся для вас, мы меняемся, мы становимся лучше и стараемся в первую очередь делать годный контент специально для вас. Также пишите любые заведения, которые бы вы хотели, чтобы мы посетили, чтобы мы там побывали, сняли на них... Чтобы мы сняли на них выпуск. Виталик дурачок, ну что с этим поделать? Что, ребят, всем спасибо за ваш просмотр, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. На инстаграмы наши не забывайте подписываться, ссылочка в описании. Что, ребят, всем хорошего дня, спасибо вам за просмотр, всем удачи, всем пока.